поэзия, как плакат или громораскат. Эй, солдат, хочешь быть собой? Никого не копируй. Круглый бок планеты покат, головы рубит кат, чтобы не стать палачом. Дезертируй. Жаль, я не ведьма, а то уселась бы на метлу и улетела к чертям, а так прусь кое-как по карме я. Но вот грустный факт. Одному невыразительному хуйлу подчиняется вся российская армия. Слышен унылый бубнеж. Отстояли суверенитет, мы еще толком не начинали. Запротоколируй. Славных побед у военных преступников просто нет. Давай дезертируй. Дезертируй, солдат, пока еще время есть. Где ты там? В штабе, в окопе, в дозоре. Но если была у нынешнего русского мундира честь, учти, она опозорена. И нарушая незаконный закон о дискредитации войск РФ, я прямо тебе говорю, тряся незатейливой лирой, в телевизоре блеф, в Кремле крыса, не лев. Будь человеком, дезертируй. Жаль, я не рыба, а то плыла бы себе, плыла, пока голова не сгнила между ячеек социальной сети. Но вот еще один грустный факт. По приказу хуйла началась война, рушатся дома, гибнут дети. А когда все это началось? Правильно, 8 лет назад. Крым, Донбасс, соображай, комбинируй. А лучше вовремя покинь нелепый зоосад. Давай, солдат, дезертируй. Дезертируй! Откажись воевать или сдайся в плен. Это не только провальная, но и лживая кампания. Ты никого не освобождал. Ты так и не встал с колен. Учти, война — это мания. И пока не пришла депрессия, пора прекратить насилие. Ты только могилу там сам себе не вырой. Выйди из-под контроля. Мирная Россия красивее. Слава Украине! Дезертируй! Дезертируй! Во имя заповеди не убий! Дезертируй против рабства и за свободу. Дезертируй, смой кровь с лица, выпей воду, подними в конце концов себе веки. Ты же не вий, оглянись, солдат-то не булавка на карте, и ты не винтик в военной машине имперской армии. Не тормози, лидируй, в небо лети, не пикируй. Давай, дезертируй, русский солдат, дезертируй.